А ты перепутал свист с осенним началом года. И вот на остывший лист ложится гудок с пером. А ты перепутал шаг или не стал его делать, свистит от боли в ушах, обида сжимает тело. Коль нету правды в речах, то нет и родения в деле. Что ж, живи при свечах в обидой скукоженном теле. Что ж, живи, как жилось, гребя веслом в пыльной лодке, а жизнь протекает насквозь и тает в великом потоке.